Внимание, срочные новости! Очень сильный ветер! Чё за фигня? Ой! Я же говорила, что очень сильный ветер, меня аж сбило. Чё с деревьями, они голые? Фух. Блин, капец. Вы видите? Тихо, надо устоять. Надо держаться. И сейчас еще дождь пойдет. Все вперемешку. Вы представляете, я вот когда шел домой от такого сильного ветра, знаете что? Я вообще подлетел! Капец! Ай! Тихо, тихо! Лучше к столбу и держаться как поручник. О! Господи, что реально с деревьями? Они голые. Ладно, всем пока. Я, наверное, сейчас полечу. Я феечка Винкс. Винкс. Только вместе мы сильные. Чудеса творить вальные. Ладно, всем пока.